Вот сейчас ждем группу из 15 подростков на серф. Их первый серф-урок. Всем привет! Сейчас 5 утра, я спала 3 часа. Возможно, я еще немножечко пьяненькая. А я вообще не спала, я точно пьяненькая. Ты не спала? Да, я даже не уснула. Будешь потом пересматривать Давай и плакать. Вот это будет. Вот это очень надо. На этом моменте я буду плакать особенно. Я выпила даже на этой почве. Все? У меня депрессия только что началась. Тебе детская какая-то камера, тебе кто ее дал? Детская? Да. Нет, это поплавок, чтобы воде не тонуло. Да детская камера. Не, это поплавок. Это детская. Снимает на детскую камеру, думает, что крутой. Не слушайте его. Ну вот, 5 утра. Мы приехали заниматься серфингом. Нормально. Просыпайся. Ты просто снимать пришел? Ой, я плюнула. На Давай меня? тебе или нет? Да, давай, конечно. Отличное начало дня, когда встаешь в 5 утра, чтобы посерфить. А, это твоя доска? Держи. Узкая? Так, давайте встаем, и мы будем смотреть. Арина? Разминку. Девчата, кто хочет разминку, поднимите руку. Встали в полукруг. Давай. Так. Хорошо. Вот, супер. Оп, хорошо. Пятку раньше ставь сразу. А вот у меня такой вопрос. Как себя чувствуешь? А я чувствую Так, оп, присядь. Все, девчат, пойдем в водичку. Вас надо разбудить чуть-чуть, а то вы спите. Греби. Плечи выше, голову выше. Не попробовала ли? Там видно, завернулась далеко. Ну, на пенке. Привет, мама, привет, папа. Я на серфинге. Нижние ребра поставь. Греби. Еще интенсивнее греби. Отлично. Лиза, погреби сама. Греби. Плечи выше. Еще. Blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed them. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm... Ну что, ребят, готовы к серф-уроку? Конечно. Задорное настроение? Да. Молодцы. Он всех замучил уже. Иди отсюда. Это мой босс. Иди отсюда, иди. Андрюх, будешь сниматься в моем влоге с Мирой? Конечно. Love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up, it's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up.
А я пойду спать. Подходим сюда, ребята. И еще назад, Мира. Гребем. Гребем. Так, Ань, видишь, у тебя начало получаться, поэтому сохраняй это чувство. Чуть-чуть назад сдвигайся по доске. Выше, выше, выше. Раз, два, три. Давай. Какие холм больших? Мне страшно. Ну, они же мягкие, они же тебя не бьют. Плечи выше, голова выше. Хорошо, греби, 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 греби. Раз, два, три, вставай. Вперед. Раз, два, три. Вставай. Сейчас я тебя поправлю, Мира. Ладно. Раз, два, три, вставай. На переднюю, Мира, на переднюю ножку. Молодец. Голова выше. Раз, два, три. Вставай. Вставай, Андрюх. Мама поехала у тебя, Мира. Будешь с мамой есть? Еще как покатались сегодня. Эй, давай! Выручайте! Выручайте, выручайте! Смотрим разбор полета по серфингу. Давай, давай. Оп. Что это было? Пытались. Даже не знаю, что им рассказать. Гусеница. В общем, рассказываю. Морские ежи. Мы сейчас заговорили о гусеницах. И гусеницы превращаются в бабочек. Не все, но некоторые. И это называется метаморфоза. Есть такое понятие метаморфоза. Метаморфоза. Ежи из рыбы. Вот. Потому что морские ежи, как и гусеницы, это метаморфоза природы. То есть сначала существует рыба, и она вот живет свою жизнь рыбную. И потом в какой-то момент начинает внутри рыбы расти морской еж. Совсем другое существо. Оно растет внутри рыбы. Паразит получается. Оно набирает обороты, разрывает эту рыбу. Рыбка превращается в морского ежа, падает на дно. Так же, как гусеница превращается в бабочку. Метаморфоза. Нет, меня только угадала, так что-то близко было. Да он врет. Не, абсолютно серьезен. Не может такого быть. Даш, ты работаешь, самое вкусное кофе делаешь в Зеленоградске? Даш, говорю, Люд. Делаю самый вкусный кофе. А есть у вас Даша? Не знаю. Постоялец. Говорят, что еще девочки В Балтийском какие-то море есть. есть. Будете пить постоянно кофе в Сан-кофе, где вывеска, нет вывески, то будете вот таким постояльцем, как Коля. Сан-кофе. Я смотрел передачу, она не врет, это было РЕН-ТВ, невероятное, вероятно, что-то такое. Да, Что, там не знаю, что это по телевизору нет инопланетяне. правды. Там все Инопланетяне высадили. Такого невозможно. Рыба-еж это вот рыба-еж. Это я с утра, когда А не морские проснулась. ежи это вообще не Все рыба-еж. хотят, И они нифига не из рыбы появляются, они такими как бы рождаются. Все пытаются Да, до них докопаться, ну нет, и это они неправда. выращивают Что неправда? иглы, чтобы их не трогали. Ну, я тебе серьезно говорю, ты просто Да не ты- докопался до информации истинной. Да нет Смотришь по такой. вершкам. Рыба-еж? Ну, как они внутри выглядят, ты видел? Так что у тебя доска бару? Из конфет, что ли? Из конфет. Что за конфа? А, вот икра. получается. Это внутри Что такое икра. конфа? Есть Икра. конфа лонгбордеров. Называется доски легкого поведения. Конфа это что такое? Конференция в Телеграме. Чат. А, не, у меня нет там. Конечно, можно. Cause we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution.
Это конкретно здесь топить сало надо. И очень круто. Знаешь, как будто бы это с горизонта приближается. Что, Даша, представься, пожалуйста, расскажи о своих регалиях. Собственно, второе место за соревнования по искусственной волне. Ну как ты добилась таких результатов в жизни? Я не боялась идти на риск и пытаться делать трюки. И это привело меня к успеху. Ага. Да. Как знаете, кто не рискует, тот не пьет шампанского. На самом деле я просто пропустила чемпионат Калининградской области и решила хоть где-то поучаствовать. Я могу похвастаться выигранной кепкой. Это твой единственный приз, который ты получил? Нет, еще я получила 10 часов на волне, но 10 часов на волне я не могу носить как кепку. Типа ты обменяла 10 часов на волне на кепку? Нет, у меня и то, и другое. В общем, ты стала серебряным призером чемпионата Surf Brothers Сколково на искусственной волне, правильно? Да. Сколько времени ты тренировалась, чтобы добиться этого? Пару раз в месяц с сентября. Хорошо, посчитаем. Вот они, студенты какие у нас. Все от, там приблизительно, никакой конкретики. 60 минут. Если возьмем среднее количество людей в группе, пусть будет 5, тогда получается, что около 12 минут суммарно. Ну, уже что-то хоть. 12 минут и того 15 часов. 15 на 12 умножаем, получается 120, 12, 50, 60. Короче, 3 часа в общей сложности. 3 часа на волне, и ты стала серебряным. А все благодаря чему? Не только ведь искусственной волне, благодаря. Конечно, благодаря Балтийскому морю. И ведь не только Балтийскому морю благодаря. Петчер говорил, что жаловался, что я под ником всех не тегнула. Но это отдельная претензия. Сейчас даже не о ней. И все же, а сюда ты приезжаешь кататься к нам. В какую школу? Эта школа мне не дала кепку с названием, так что... Вот такие вот неблагодарность учеников во всей своей красе, посмотрите. Ладно. Болтик сапсё. Да неужели выдавила из себя сквозь зубы Я сделала Наташа. сторис с благодарностью. Так мы сейчас сторис не вставим в этот видеоролик. Этот видеоролик. А это, Инстаграм сейчас заблокирован. знаешь, позже. Может быть, для YouTube канала. Ну да, YouTube еще работает. Ну понятно, в общем. Что тут у тебя написано? Хорошего дня, ты молодец. Да? Себе напоминаешь постоянно, да? Да, такое напоминание. Очень интересное интервью. Спасибо огромное. Мы обязательно к вам вернемся, когда вы будете золотым чемпионом Surf Brothers. А ты, может, еще тут прилечу, стану золотым чемпионом. Вот, это уже амбиции хорошие. Заявочка. Ну, чтобы стать золотым чемпионом тут, что нужно сделать? Нужно победить Аню. Ну и что остается только Аня. Что, ты сейчас бросай ей вызов, битву взглядов и все такое. Нет, ладно, согласна сохранить золото за Аней, но тут как бы сразу за серебром тогда. И заднюю врубает сразу. К серебряному стремишься или к золотому чемпионству? Из уважения к серебряному. Но у нас еще есть шортборд категория, на которую никто не заявился в этом году. Вот. Я нашла свою нишу. Это будет шортборд категория. Очень интересно. Я пошел. Брать интервью у продавцов кукурузы. Может быть, у них яйца постальнее будут. Мы на пляже
Зеленоградска, Балтийское море во всей своей красе. Пойду пофотографирую учеников. Don't prove me wrong, prove you right. Don't prove me wrong, prove you right. My word is bond, we don't spit no lies. A daughter of the sunshine. But every blue moon I come alive at night. I like lace and I like braids, but I love my natural. Edges laid from the east side, building on the west coast. My high tolerance for pain don't mean I'ma take your. All them fake followers ain't gon' like your pics. I rep the water bearer sign, but all the elements live rent free in my mind. Moody. Moody. Привет, привет! Меня зовут Леха Рел, и мы сегодня будем учить Мишу съезжать с бордюров. Для этого нам надо будет сделать небольшой маневр в задней подвеске. Едем, едем, едем! Оу! И с одинаковым весом преодолеть бордюр. Поэтому делаем небольшой маневр. О! О! Вот! Отлично! Звучит как надо. Чик. Ось, отлично! Всем все, Зеленоградска. Пока-пока. Мы тут тестим гигантор. Серф, скейт, гигантор. У меня тоже на подходе дека. Заказал у ребят, у местных шейперов. Алиса, у тебя снимает скрытая камера. Чё спряталась? Чё спряталась? Что, Никит, как называется контора твоя? W. Да, мы тут. Так вы оттуда? А тут я не брала, тоже было все вкусно. Это значит, вы же те же самые. Что, пацаны, как дела? Нормально. Красавцы.
карту постоянного клиента. Mr. Officer. Народу в Зеленоградске много, лето. Если мы не успеем грузить доски, они все улетят. Вам как вы хотите, конечно, но мне, вот человеку, который здесь работает, мне не все равно. Извините, пожалуйста. Да не передо мной. Мне-то все равно. Перед Всевышним. Вот там на песке можно увидеть много следов, всякие зайчики. То есть она шла вот в сторону куда-то туда, и он, получается, с краю вот перед ней засадился. Перед ней. Не на ней, а перед ней. Слушай, Она вообще они, мне кажется, всю ее пытались засадить. Потому что, смотри, там вообще открыто, сейчас полоска. Залив, получается, и вон оно море. Мой экскурсовод Оля. Ну что, ребят, вы покаялись? Нас хотя бы утешает то, что мы разулись. Зеленые человечки, они так, опа, иди сюда. Серьезно? Спасибо за информацию. Мы правда на самом деле не знали, думали, что без обуви, наверное, можно в теории. Да нет, тут фишка именно в подвижности песка. Если человек подходит к краю, он смещает тон песка, они туда вниз уходят, и они уже не вернутся. Поэтому здесь очень жестко. Ничего. Ну вы легенькие просто. Дендроэколог-грешник. На мой взгляд, это самое впечатляющее место вообще в области. Да? На мой взгляд, на мой вкус. Ну вот здесь такой видок неплохой, да. Верхнюю половину возьмите. Я бы не сказал, что меня прям сильно впечатляет этот вид. Ну ты просто, наверное, это все увидел, выбивается из нашей привычной картинки, поэтому для меня это, для местного жителя очень необычно. Конечно, когда живешь в Калининграде и вот так вот выехал, 2 часа езды, и ты в пустыне, это необычно. День рождения. Тебе подарок один, и тебе подарок второй. Да? Мы решили, что у тебя небольшая голова. Да. Нормально. По-моему, отлично. Теперь настройку можешь не работать. Здесь еще наколенники. В рамке там. Раскручивается, смотри, откручивается. Ага. А вы умеете? Да. Скейт умеете, да? Прокатитесь только. Слайд? Слайд, стекло не улетите. Че, как закатнул? Да ничего, здесь нормально. Нормально? Под волнорезами нормально. Коротенькие, но зато хорошие такие нарывы, поворотики. Вот так вот.
Вечерняя смена. 7 сапов на крыше. Загружено и зафиксировано. 1 сап внутри. И дождь пошел. Ты вчера попал под дождь? Ну, говорят, что после санкций с первых у нас настоящей корицы нет. Да, и поэтому... Угощайся. С корицей мне каши хочется. Вот Коля доедает объедки. Миша. Ну, Миша. Тоже объедки тогда ел? Пиццы Лизы? Да. Вообще-то мы с Лизой вместе ее заказали. Ты ел объедки? Фу. Как ты себя чувствуешь? Зачем ты снимаешь сгиб моей руки? Я все снимаю, что происходит вокруг меня. Ты попала в кадр. Если бы ты не начинала говорить, я бы... Вот Лиза машет, а я говорю, зачем ты снимаешь мой попадает локоть? в кадр, потому что она машет. Как вам мои очки, ребят? Это что за YouTube-канал? Это пока еще не существующий, но в будущем созданный. А, понятно. Всем подписчикам привет. Желаем вам хороших волн и крутых очков, как у меня. Здоровья. И здоровья, и счастья. Семейного благополучия. Что, ты не согласна? С благополучием и счастьем. Он просто сегодня дерзкий, поэтому я не согласна. Скажи что-нибудь грубое. Не надо. Зритель любит конфликт, девочки. Ну, давайте. Да? Конечно. Может, нам на себя еще пену намазать? Вот тебя смотрят сейчас все. Представь, что ты им хочешь сказать? Тебе сейчас не Так, блин, я даже не знаю. Это мой звездный час, ребят, подсказывайте. Ой, ужас, не знаю, о чем рассказать. Ну вот мы сейчас сидим в кафе, кушаем, потом пойдем кататься. В принципе, так и проходит наши серферские. Вот, такие дела. Потом пойдем спать. Занимаешься воздушными шарами? Где? Где? В Калининграде. И что, как у тебя получается? Да, у меня получается. Вот сейчас ребята работают, я катаюсь. Потом они катаются, я работаю. Они на чем катаются? А? Они на чем катаются? Да, ни на чем. Так, я пошутила. Своими делами занимаются. Подписывайтесь на мой инстаграм, LizaR39. В общем, такая история. Сделали мне новую деку, 37 дюймов, но не могу ее поставить, потому что не могу открутить старую деку. Старую деку от скейта не могу открутить, потому что когда прикручивали подвеску, один из болтов поставили не по резьбе, теперь он, собака, не откручивается. Вот такая вот история. Вот он, этот злосчастный болтик. Попробовали, попытались, не смогли помочь. Зашел в магазин, купил ножовку по металлу. И дека осталась жива. Вот такую вот красотку мне ребята из Bennett & Barrow сделали. Сейчас поставлю переднюю подвесочку на 3 болта, так как 4-й я спилил. В принципе, у меня вот тоже есть мое добро. Какое у тебя добро? Вот. Нормально. Покажи на камеру. Катаешься на нем, да? Да. Еще колеса светятся. Трюки умеешь делать? Нет. Почему не умеешь? Никто из детей не может. Понимаешь? Угу. Охота есть. Мне, например, есть охота кататься. Есть охота кататься? Да. А мне охота, естественно, искупаться. А что ты не идешь купаться? Холодно? Горло у меня немного. А горло болит? Угу. Ну, это да. Если горло, то лучше поберечься. Я в Калининграде родилась. В Калининграде родилась? Ага. В 4 года где-то здесь приехали. Угу. Где тебе больше нравится? В Калининграде, здесь? Да, теперь здесь буду жить. А может лучше вам в ТикТоке сниматься? Там есть и полезные видосы. YouTube говно. Я уже во 2 класс перехожу. Мне уже 7, а я пойду во 2 класс. 99 плюс 80. Сколько будет? 107. 99 плюс 80? Да, 80. 99 плюс 80, 107? Да. Считай еще раз. Это я без калькулятора. 100 минус 99. Изи. Сколько? 1. Поэтому плюс-минус мне легко дается. Да? Изи. А
почему не этой стороной на ногу, а именно этой? В смысле? Тут наждачка, чувствуешь? Она не скользит. А там нету. Со скольких лет вы вообще на этом скейте гоняете? С прошлого года. Всего лишь? А в смысле у вас не такие ровные колеса, они квадратные? Вам ехать на них невозможно. Ну, я учусь. Поэтому вы таскаете свой скейт. Ну как на таких колесах ты поедешь? У меня-то хоть вот удобно, у меня вот. Что, круглые колеса? Вам лезть, значит, вы пельмень. А какой вы знак зодиака? Да ладно! У меня Овен. Овен? Да девы первое место, они самые богатые. У меня подруга Аня тоже дева, кстати. Богатая? Да. Мой папа Скорпион. Держите от него подальше, знаете почему? Почему? Скорпион может обидеть любого. И просто меня достали эти скорпионы, что мы пытались с Алиной крокодилом немножко. Получалось? Нет, у меня нет, у Арины да. Ну и у тебя получится когда-нибудь. Я в курсе. А близнецы тоже меня бесят. Они тоже ужасные. И водолеи тоже. Ты разбираешься, да, в этом, я смотрю? Да. В ТикТоке про знаки зодиака есть. У меня практически весь класс ТикТок смотрит. Девы все забывают за 5 секунд. Это близнецы врут. А кем вы работаете сейчас? Я работаю. Я инструктор по серфингу. Дофига! Дофига вам быть этим инструктором? Дофига, почему вы здесь у нас ничего не преподаете? А я в другой школе преподаю. Дофига вам там преподавать? Здесь можно было. Не дофига надо говорить, а нафига. Какая, блин, разница? Дофига это когда много, а нафига это зачем. Скажи и. И? Мозги протри. Скажи лук. Лук. По лбу стук. Еще нажми. Вот больше вот на это колесо, которое ближе ко мне, нажми. Была бы я Маша, было бы Маша и Медведь. Вот сюда нажми, пожалуйста, на колесо. Блин, опять. Какая ты умница. Помогла мне. Болить могу теперь. Ладно, я пойду. Ладно, иди. Из-за того, что короткие болты и толстая дека, еле-еле насадил эти болты. Я Сникерс. Ты Сникерс, Миша? Вот смотри, заезжаешь тут на маленький круг, и вон там по траве. Что, нет дорожки, что ли? Что-то не работает. На роликах катаешься? На роликах, на коньках. Так, вот сейчас Света катнула на сапе. Мы сейчас все прибалтываем катнуть на серфе, потому что волны приходят. И Коля неумело показывает, рекламирует свой серф-скейт. Давай, Коль. Ставь вот правую ногу вперед, у тебя правая же спереди. Дальше туда ближе. Так. А в левую ногу сюда. Теперь смотри. Собрались в одном месте 3 инструктора по серфингу. Коля по сапу, Коля по серф-скейту. Все, Света ушла с урока Коли. Понятно, короче, качество преподавания. Она такая: да, спасибо, я поняла. В общем, Света, такая клевая движуха. Можно по городу вот так вот ездить. Кое-как нивелировал Колин урок. Santiago.